Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем шить вот такие 3 разных блока. Они выглядят по-разному, но они сделаны все на основе одного быстрого блока, поэтому я соединила их в один урок. Итак, на основе вот такого блока «Быстрый ананас» или «Быстрый квадрат» мы будем шить. Для такого блока нам понадобится 1 квадрат 24,5 на 24,5 сантиметра, следующий 19 на 19 сантиметров и 2 квадратика 15 на 15 сантиметров. Итак, берем сначала квадраты 15 на 15 сантиметров и сострачиваем их по периметру с припуском 0,7. Затем прочерчиваем на нашей заготовке диагональные линии из угла в угол. Разъединяем две детали, чтобы не прорезать вторую. Первую складываем по одной из линий, для того, чтобы сделать разрез. Вот так надсекаем, чтобы можно было вставить ножницы. И разрезаем нашу заготовку по начерченным линиям, точно до уголка. Здесь нужны ножницы с острым кончиком, чтобы обязательно разрезать все до конца, до самой строчки. Открываем. И вот у нас первые 2 яруса нашей заготовки. Теперь нам нужно будет заутюжить припуски в сторону углов. Вот эти уголки мы срезаем, они нам больше не нужны. Теперь мы берем наш третий квадрат, складываем его лицом к лицу с заготовкой и прострачиваем опять по периметру. Вот так я прострочила. Теперь переворачиваем третьим квадратом вниз с заготовкой из 2 ярусов вверх. И на этой двухъярусной заготовке чертим диагональные линии. Затем повторяем процесс, который мы проделывали раньше. Разъединяем 2 слоя и разрезаем все по линиям. Вот так кошечка оказалась в центре. Теперь мы будем утюжить припуски вовнутрь. Для этого мы срежем уголки сразу, до того, как будем утюжить, чтобы у нас вот здесь эти припуски хорошо сошлись и не накладывались друг на друга. Вот так я отутюжила ее. Все аккуратно получилось. Теперь мы берем 4 квадрат, накладываем на нашу уже трехъярусную заготовку и также строчим по периметру с припуском 0,7. Вот такая заготовочка у нас получилась. Теперь мы чертим диагональные линии на 4 квадрате. Повторяем все те же процедуры, что делали до этого. Складываем, разрезаем. Вот такой интересный блок у нас получается. Осталось заутюжить припуски и срезать уголки. Смотрите, вот у меня уже есть такой же блок.
Только последний квадрат я взяла голубой. И вот так у нас получается. Можно сделать совсем разные, полностью все цвета квадратов разные. Вот какое одеяло получится, если сделать разными цветами только 4-й квадрат. Но также можно полностью сделать все блоки разные, вот такие разноцветные, и тоже очень здорово получится. Теперь приступим ко второму блоку. Он выглядит у нас совсем по-другому, но детали для него нужны такие же. Также берем 4 квадрата размерами 24,5, 19 и 2 по 15 сантиметров. Начало у нас точно такое же, как в первом варианте. Прострачиваем 2 наших квадрата с припуском 0,7 сантиметров. Чертим диагональ. И разрезаем. Все точно так же, как в первом случае. Также заутюживаем, отрезаем уголки. Берем 3-й квадрат, пристрачиваем к заготовке из 2 ярусов. Но теперь мы будем разрезать не двухъярусную заготовку, а 3-й квадрат. В этом отличие от первого способа. Разрезаем до самого уголка. И вот у нас получилась заготовка из 3 ярусов. Припуски заутюживаем также в сторону углов. Берем наш 4-й квадрат, накладываем и пристрачиваем по периметру. Вот я прострочила. А теперь получается, что мы уже заготовку из 3 ярусов будем разрезать по диагонали. Срезаем уголки, потому что припуски теперь мы будем заутюживать вовнутрь. Припуски мы заутюживаем на квадрат, а не на ту заготовку, которая многоярусная. Вот такой блок у нас получился. Вот так он выглядит с изнанки. И теперь с таких блоков, если их сделать разноцветными, можно сшить вот такое одеяло. Также можно сшить одеяло, совместив 1-й и 2-й блок. Они будут тоже здорово смотреться. Вот смотрите, какой вариант интересный. Вот я пробовала сделать размеры поменьше, но тут мне не очень понравилось сочетание цвета, видите? Я отметила стикерами номер квадратов. А вот заготовка, где перед тем, как разрезать, целых 6 ярусов я сшила. И тут больше похоже на цветочек. Вот если из такой заготовки сшить одеяло, то получится вот такая прелесть. Теперь мы будем шить 3-й блок. Он вообще не похож на предыдущие 2. Для этого мы берем 2-ю заготовку. Ну, не 2-ю, а заготовку подобной 2-й. Накладываем на нее квадрат по размеру и прострачиваем также по периметру. И теперь мы эту заготовку, которая уже была разрезана несколько раз, снова будем разрезать по диагоналям.
И вот получаются у нас такие лучи, выглядывающие из-под центрального квадрата. Чем больше ярусов у вас в первоначальной заготовке, тем больше лучей у вас будет в конце выглядывать из-под квадрата. Вот еще такие варианты я пробовала. Видите, похоже на кораблик, паруса. Интересный блок. Здесь я подробно показывать не буду. Вот здесь у нас 4 яруса перед тем, как я пришила кошечку, было. И здесь похоже на вот лепесточки и цветок. Или какой-то цветочек в горшке. На этом с вами прощаюсь. До скорых встреч. Пока.